Всем привет! Вот столкнулся с проблемой. Был падеж у меня. То есть у курочек начался бронхотрахеид. Как все говорят, откуда он берется. И птицы-разносчики могут с комбикормами, могут с другими курочками. То есть из 70 куриц у меня падеж был небольшой, 7 штук. Вот держу я курицу уже 4 года. Встречался и с пухопироедом. Вот, и с микоплазмозом, и совсем не надо его путать, бронхотрахеид с микоплазмозом. Вот, то есть одна курочка вот у меня отсажена пока временно в брудер. Вот. Она хрипит, задыхается, открывает рот кверху, как будто пить хочет или кислорода ей не хватает. Хрипит, сейчас вот получше ей. Вот. Но хрипы все равно есть, рот она сейчас не открывает. Вот. Вот, чихает она. Вот так вот. Не бойся, не бойся. Вот. Чем я лечил, пробовал нарастин. Добавлять в воду лекарство неплохое нарастин. Но, тем не менее, оно снимает симптомы начальные, а потом все по новой. И пробовал и тилазин, и формазин в воду. Но у курочек кишка прямая. То есть вот даже на такой 2,5 литрового ведерка я лил, чтобы за раз они выпивали. Там даже не 5 грамм, 20 грамм лил, там 30 пробовал. То есть снимать симптомы, но бесполезно. И они начинают заражать друг друга, лучше курицу отсадить. Вот и отсаживал, но через день, через два заболевали другие даже. Вот. И то есть взял я в ютубе, перерыл все, и козье молоко пробовал, как все говорят. Также снимать симптомы начальные, потом все по новой. И козье молоко, и лук, и чеснок, и перец, и водку с пшеницей, там, с ячменем. 1000 всего перепробовал, и ничего не помогает. Вот лучше всех это формазином проколоть. Тилазин я не пробовал. Тилазин я пробовал только воду. А формазином берешь инсулиновый шприц и курочки в грудку в одну половинку под кожу колешь по 0,3. То есть за раз шприц набирайте целый и по 3 курочки и в угол. Один раз в день. Самые эффективные средства. Перепробовал, потому что все. И у друзей это лето очень жарко, эпидемия везде видно. Может, на самом деле птицы разносят эту заразу. Вот. Колю курочку 3-й день. Пробовал метронидозол. Вот эти таблетки даже для человека, для людей, для человеков. Вот. Перепробовал, то есть все. Лучше всех проколоть всех куриц сразу. Вот. И яички в этот период кушать не стоит. Вот сейчас ей получше. Она просто чихает. Вот. Вот так вот. А так бесполезно. Пробовал все. И в воду, и так вроде. Да, получше думаешь. И в комплексе марганцовку в воду. И единола там. И всего, чего можно. Ну, бесполезно. Вот я заходил сюда в курятник, загонял всех куриц и по одной, вон в дырку выгула, проколол, выкинул. Да, долго, да, нудно. Лучше делать это вечером, потому что утром кому-то на работу или вставать раньше. У меня времени столько нет. Вот, то есть я вечером. Вот. Некоторые курочки чихают, самых плохих лучше сразу отсадить. Вот. В ютубе тоже очень много информации. Курочку одну мы возили во Владимир на вскрытие. Вот вскрытие показало бронхотрахеид. Вот, потому что в сельском чате даже очень многие пишут, не знаю что, попробуйте это, попробуйте это. Вот, я сам списывался с людьми, советовался. То есть вот самому помогло, рассказал другим. Вроде все хорошо у всех. Все, спасибо всем за уделенное время. Пускай ваши курочки не болеют. До свидания.